Доброго ранку. Доброго ранку, слава Доброго. Ісусу, Христу. Доброго. Ісусу Христу. Дуже раді знову вийти в ефір. Як бачите, поруч зі мною старейшини церкви Свята Трійця. І Я приписався до них. Хочеться зачитати, знаєте, благословити, тому що хто святкував вже Пасху, хто ще не святкував, буде святкувати в нас сьогодні чистий четвер, в народі говорять. Сьогодні, сьогодні. сьогодні, сьогодні чистий четвер. <laughs> Завтра вже буде п'ятниця. <laughs> я хочу прочитати Псалом 84. -й, це псалом Синів Корея. Які ж любі твої оселі, Господи, сил! Моя душа знемагає і тужить за Господніми дворами. Моє серце і моє тіло радісно линуть до живого Бога, адже й пташина знаходить собі куточок. І ластівка собі гніздечко, де виводить своїх пташенят неподалік Твого вівтаря, Господи, сил мій, Царю і Бог мій. Блаженні ті, що живуть у твоєму домі, вони завжди складатимуть хвалу Тобі. Блажена людина, сила якої в тобі, бо в її серці всі дороги до Тебе. Дуже сильний псалом, особливо вранці, надихає, коли ти читаєш, от зараз ми бачимо весна. Все розцвітає, розпускається, ташенята гніздяться, гніздяться пташки, виводять пташенят. І Біблія говорить, що, на жаль, що народ Божий він не знає дому, де йому притулитися, де йому бути. Сьогодні в нас. Знаєте, йде війна, і люди все більше і більше такі поникші, так, так. понурившись. Вони ходять по цій землі. Вони не знають уже, де їхня батьківщина, де їм краще, де їм гірше. І Біблія говорить, що саме краще блаженні, щасливі ті, Они що живуть ставиться. в домі Божому. Так, так. тому що вони завжди складають хвалу Господу. Так. Це знаєте, дуже важливо в будь-яких обставинах. Війна, не війна тяжко, не тяжко. Ми завжди складаємо хвалу господу. Від цього наше серце наповняється радістю, блаженством, і ми хочемо прославити, помолитися разом з вами. Якщо вам зараз тяжко, якщо проблеми вас душать, просто відкрийте своє серце для Бога. скажіть, Боже, прости мене. Можливо, я багато чого на себе взяв, багато нужд, багато забот, і Я думаю, і я не можу ніяк. Збагнути, як воно буде в моєму житті, просто навіть не намагайтеся цього робити. Скажіть, Господи, я на тебе покладаю свою надію. Я до Тебе йду, Боже сил. Написано у Бога сила. Так, так. Знаєте, в людини нема сили. Десь людина знаходить сили, десь натхнення. Потім знову приходять труднощі, знову поразки приходять, і знову нема сили піднятися, навіть помолитися. И счастливые люди это те, которые в Господе находят свою силу свою. Мы сейчас помолимся и прославим Господа. Дорий батько небесний, вдячні тобі, Господи, за цей день, за цей ранок, за ці святкові дні, Господи. Ми вже святкували Пасху і ще святкуємо, Боже, тому що Ти воскрес для того, щоб ми жили в щасті, Боже, для того, щоб ми не відчували, Боже, болі, не відчували оставленості, залишеності, Господи, Ти не залишив нас сиротами, ти дав нам Духа Святого, який втішає нас. Який, Господи, надихає нас тяжко. служити Тобі, прославляти і не впускати руки, Боже, допоможи, допоможи. тим, кому зараз тяжко, да, хто зараз дивиться Господь. і в, них, в їхньому житті немає впевненості. Боже, просто допоможи їм, Господи, допоможи, щоб Господь. вони побачили в радість Тобі, відчули радість спасіння в Тобі, Боже. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. І прежде ніж ми будемо поклонятися далі нашому Господу. я хочу немножко сказать, что пастор Александр вспомнил, что чистый четверг. И сегодня люди думают, что если они дни соблюдают, то mm -hmm. сердце будет чище. Что они будут освещаться какими-то праздниками, соблюдением дней, там, месяцев, годов, как апостол Павел говорит. Но мы должны уяснить, что только Дух Святой освещает сердце, душу, мысли, разум и всю жизнь человека. И поэтому Иисус для этого умер, и воскрес, Аминь. чтобы излить Аминь. на нас духа. Святого. Аминь. Аминь. И Аминь. поэтому в нашей песне, чтобы Дух Святой, Он согрел Твое и Мое сердце. Может быть, тяжко, может быть, тяжело, как пастор Александр говорил. Может быть, ты переживаешь сейчас жизненные проблемы, может быть, страх, может быть, переживание, может быть, тревога, все что угодно. То давайте вместе с нами сейчас призовем Духа Святого, чтобы Он согрел, чтобы Он ободрил, чтобы Он поддержал, чтобы Он утешил, чтобы Он принес мир в наше сердце, что Он всегда рядом и мы в Его руках, и все Бог держит под своим управлением, и все Он приведет к благу. Аминь. Аминь. Аллилуйя. Аллилуйя. Подними меня, Дух Святой. Oh you <laughs> know Ісусу, Сергій Алексейович, у вас є Слово Боже до народа. Доброго ранку Доброго. України, слава Ісусу Христу! Я вдячний Богові за його вічну любов, так. що Він нас не перестає любити, що він вчора, сьогодні і по віки точить. І от е, Александр Васильович затронув тему чистого четверга. І от сьогодні в мирі дуже багато людей, які дуже рано встають, Треба омитися до сходу сонця. І це дуже цікава історія. Все, я змив свої гріхи. Ви знаєте, неправда. Омиває гріхи тільки Ісус Христос. От я відкрив Океан на 13 главу, і я прочитаю тут не багато, може 15 віршів. Це буде швидко. Перед праздником Пасхи Иисус, зная, что пришел час его перейти от мира своего к Отцу, явил делом, что возлюбил своих сущих в мире, до конца возлюбил их». И во время вечери, когда дьявол уже вложил в сердце Иуды Симену Искариоту предать его, Иисус, зная, что отец все отдал в руки его, и что он от Бога и шел, и к Богу отходит, встал с вечери, снял с себя верхнюю одежду и взял полотенце, припоясался. Потом взял, влил воды в умывальницу и начал умывать ноги ученикам и отирать полотенцем, которым был припоясан. Подходит к Симону Петру, и тот говорит ему, Господи, тебе ли умывать ноги мои? Иисус сказал ему в ответ, что я делаю, теперь ты не знаешь, а уразумеешь разумеешь после. Петр говорит ему, не умоешь ног моих вовек. Иисус отвечал ему, если не умою тебя, не имеешь счастья со мной. Симон Петр говорит ему, Господи, не только ноги мои, но и руки и голову. Иисус говорит ему, а мы этому нужно только ноги умыть, чтобы чист был, чтобы чист был весь, и, что, и вы чисты, но не все. Ибо он знал предателя своего, потому и сказал, не все вы чисты. Когда же он умыл ноги и начал надел одежду свою, то возлегший опять сказал им, знаете ли, что я сделал вам? Вы называете меня учителем и Господом, и правильно говорите, ибо я точно то. Итак, если я, Господь и учитель, умыл ноги вам, то и вы должны умывать ноги друг другу. Ибо я дал вам пример, чтобы и вы делали то же, что я сделал вам. Здесь я скажу одну мысль, да, что Бог говорит, чтобы мы, умывание ног, чтобы мы служили друг другу, помогали друг другу, это очень важно, носили бремена друг друга. Вот мы с Александром Аминь. Васильевичем сегодня несли такую плиту очень тяжелую вдвоем. Если бы я один, я бы ее, наверное, и не поднял бы ее. А мы вдвоем ее донесли до цели, еще и установили. Так что, Александр Васильевич, спасибо, потому что это очень важно, если мы будем это время нести. Иисус все сделал, он, он, вы, знаете, он омыл ноги Иуде Симону Искариоту, который буквально там через какой-то час-два он пошел и предал его, а он берет, омывает ему ноги, этим служа Богу. независимо от всех обстоятельств, чтобы мы служили друг другу, помогали друг другу, молились друг за друга. Потому что если мы будем носить времена друг друга, то мы будем исполнять закон Христов. А его закон это любовь что мы помогали друг другу, любили друг друга. Это очень важно, необходимо. Здесь написано, что он омыл ноги. Я скажу, я готов омывать ноги всем. Всем умывать. Но это не, не такая проблема. Но помогать всем, это гораздо сложнее хоть финансово, хоть и физически, да, слава Иисусу, что мы это можем делать, потому что Христос в нашей жизни. Он пришел в нашу жизнь, Он изменил каждого из нас. И сегодня у нас это есть внутри нас Христос, и есть эта любовь, любить ближнего своего, любить друг друга и молиться друг за друга. Это очень важно. Пусть Бог нас всех благословит. Да, да. Не только в этот день в чистого четверга. Вы знаете, для меня чистый четверг, он должен быть каждый день. Не только что... вот да, да. четверг, вот сегодня я должен служить. Служить сегодня я должен омыть ноги. Это, несколько какое-то заблуждение. Каждый день мы должны омывать ноги, то есть служить людям, служить друг другу, помогать, чтобы это нам не стоило. Пусть Бог нас всех обидно да. благословит и Чтобы мы надеялись на Господа, уповали на Господа, ибо Он тут написано, Он все, все совершил для нас. Да, так что слава Ему. Слава, он слава. да, слава. да Он пошел на крест ради нас. Он вися на кресте сказал, Отче, прости им, ибо не ведают, что творят. Господи, помилуй нас и укрепи нас, чтобы мы прошли этот жизненный путь и вошли в небесный город, в рай в воротами. Пусть Бог нас всех благословит. Аминь. А Николай а Николаевич, а какое божание вы побожают народу Божьему, который зараз. Что Знаете, у вас какая на сердце? Мысль пришла. Вот недавняя проповедь у нас была, по-моему, Петр Миколаевич Лобойка, что водами все умирают, mm -hmm. а во Христе все живут. Очень важно иметь Иисуса Христа в своей жизни, потому что если ты живешь водами, значит ты живешь уже в смерти, и это не обязательно умереть. И уже, уже когда человек заканчивает свою жизнь на земле. Но очень важно понять, что если люди живут без Бога, водами живут, в плотские, могут в церковь ходить, раздражаться, где-то, знаете, обижаться, где-то роптать в это время, то уже живешь водами. Но когда живешь в Иисусе Христе, живешь в Божественном мире, а Иисус сказал, что мир оставляю вам, в мире будете иметь скорбь. Но мужайтесь, и этот мир победил. И поэтому пребывать в Божьем мире, это значит пребывать в Божественном покое. Это осознание того, что твоя жизнь находится в Его Божественных руках. И все, что Он делает в жизни нашей страны, в жизни твоей, в жизни нашей, в жизни каждой церкви, каждой семье, Он все приведет к благу. И поэтому э, я, по-моему, вчера читал Псалом, по-моему, 30 если не, я сейчас вспомню, по-моему, или 30 или 32 там есть такие чудесные слова, что не спасется царь воинством своим, там, множеством воинства, во, множеством воинства, исполина не защитит великой силы, ненадежен конь для спасения, не избавит великой силы своей. Но сразу идет ответ, вот око Господне над боящимися его и уповающим на милость его, что Он душу спасет их от смерти и во время голода пропитает их. Наша задача, Аминь. что всегда смотреть на Господа, всегда понимать, что Бог любит нас и все Он делает ко благу. И пусть Бог благословит нас, пусть Бог э, утешит нас, пусть Бог даст нам сила молиться, искать в это время его, двигаться вперед и знать, что победа будет за Господом. Аминь. Аминь, Аминь. Отец, мы так благодарны Тебе за это, дорогой Спасибо, Господь. Спасибо. Мы благодарны Тебе, что Твое милосердие, Твоя милость Я вновь пойму, сегодня ты, обновились для нас. Мы верим, что каждый день Ты творишь все новые. А молимся, Господь, Боже. помоги нам принимать это новое от Тебя и Док смотреть не своими глазами, Иисуса. Господи, потому что Твои мысли это не наши мысли и Твои пути не наши пути. Поэтому да, помоги нам принимать это новое как от а Тебя, Боже, Господь, Иисус. и верить, что Ты во всех жизненных ситуациях, во всех жизненных событиях, обстоятельствах Ты с нами. Помоги нам здесь сидячим, Господи, Проколим, Боже, и всех кто сегодня смотрит или будет смотреть нас, кто-то может быть в отчаянии. Кто-то может быть, Господи, в разочаровании, кто-то в страхе, в тревоге, в волнении, в переживании, кто-то испытывает придется различные болезни, духовные, душевные, физические. Я молюсь вместе с моими братьями, служителями. Дух Святой, прикоснись прямо и сейчас. всякую оковы, разрушить всякую немощь Аминь, и болезнь. Боже. Да придет мир Божий, да придет исцеление, вдохновение, да придет прорыв, это желание жить, это желание молиться, а это а желание Боже, служить Боже. Тебе, это желание идти вперед и не сдаваться. Каждый дом благослови, да. защити да. от да, обстрелов, Господь. защити от ракет, защити да, да. от вражеских сил, Господь, во имя Иисуса Христа. За наших ребят молимся, за наши вооруженные силы молимся, да, Боже, чтобы беды, твоя рука, твои ангелы Боже, оберегали А мы молимся, чтобы ты побуждал их в это время искать лица твои в молитве, покаянии, в полном уповании и смирении пред тобою, Господи. И поэтому пусть эти вражеские силы убираются с нашей страны навсегда, защити наши города. Да, поселки и селы, город Харьков, нашу область, да. наши семьи, наши городы и близких хранят всякого зла от преждевременной смерти, да, Господь. А мы верим, да, Господь, да, Господь, да, что, да, Господь что последнее Иисусе. слово будет за Тобой, нашего пастора благословить, нашу команду благословить, благослови. церковь, Иисусе. братьев, сестер, Господь. Наш рабочий день сегодня, все выезды, все Время служения, Иисусе, которые будут, помашь силы Святого Духа. И пусть куда мы будем ехать сегодня, где мы будем служить, Господь, пусть каждое сердце будет открыто для того, чтобы услышать голос Твой, услышать слово Твое, а, поверить, покаяться, Богу принять Богу. и быть благословенными. Во имя Иисуса Христа. Аминь. А Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца, поеднание Святого Духа, хай, хай будет с нами. Аминь.